Привет, с вами Артем. Сегодня я буду снимать видео, как я у сестры на даче в гостях. У нее тоже есть канал. Мисс Соня. Да блин, розовая мы не забываем. Розовая Баба, розовый нет, фон, нет, белый. нет, не можем, понимаешь? Не могут они. Подержи! Ребятишки, хватит, говорю, все уже. Ну не хотим мы, баб, ну мы видео не снимаем. Мам, видео, баб, мы видео снимаем, мы не можем. Мы блогеры. Не блогеры. Все, на фильмы снимают, блогер. Блогерша. Ты тоже блогер. Ну я блогер, ты блогерша. Ну, Во. Что делать? свои спички. Что? Офигела. Очень сухое. Давай снимай. Ну все, давай, Так. пошли. Я что, одна тут буду работать? Да. А ты куда? Я Да. тута. Куда ты пошел, а? О, у меня факел запасной. Прикинь? У меня факел. Так, мне бы куда-нибудь сейчас телефон прибабасить. Вот так. О, Привет. ты что сделал? Да, я тоже так сделать. Смотри, что он сделал, теперь он может снимать. Да, теперь я могу снимать. Сейчас упадет, будешь знать, как делать. Мне тоже надо так сделать. Соня тоже так хочет сделать, короче. А как мне сделать? Как это сделать? Да? Я не знаю. Слушай, дай мне на минуту. Блин! Ну еще некуда. Соня, Чё? короче, скоро будем заканчивать костер жечь, так что я сделаю бомбу. Артем папиной этой. Ты дурак бомбу делать? Да. Короче, он дурак сейчас будет бомбу делать. Раз. Два, три. И что это за бомба? Подожди. Давай быстрее. Дурачина. Истратил спички. Нет, не зря. Ого. Прям 2 горстки малины набрала. Оп, давай. Давай, разжигай костер, какую-то умеешь. Много еще там это ягоды-то рвать. А он что? В глаза попало, аж плакать хочется. Пойду от подсолнуха возьму. Тут много, таких подсолнуха. Народу, наверное, уже все наработали все, что ли. Что мало-то? Детей в школу-то, ну понятно, ну понятно. Да. Артем, помогай! Ну понятно, ну ладно. Ну неделю-то точно придется, да, поди? Ну ладно, дед, давай сейчас малину отдам. Да пойду, что-то в халате вышла, замерзла, тем более после бани. Я на улице здесь. Да виноград сейчас им съем. Ну, дед привет передает тебе, коза. И она, ну ладно, дед, давай. Малину возьмите, нате. Потом. Где малина? Соня, мне некогда, потом я замерзну, ухожу. Потом. На, иди. Спасибо. На. Хватит, говорю, костер, ты русский язык понимаешь? Мы видео снимаем, сейчас закончим. Хватит, сказала, ты что не русская такая? Сейчас. Ну-ка, не крути. Короче, все, на нас уже тут орут. Мы будем заканчивать, короче, видеоролик. По крайней мере, не знаю, как Соня. Но я не собираюсь это делать. Соня, ты куда положила? А? Куда положила? Я уже съела. Все? Да. Смотри, как я быстро ем.
Давай смотрим, как он ест. Быстро очень. Это очень быстро. Так ты, чтоб камера видела, вот так вот сделай. Артем, давай вот так вот. Ягода класс. Да, все. Смертельный трюк. Ё-моё, реально смертельный трюк. Я чуть ногу себе не подожгла. Какой? Чего надо? Соня. Давай, блин, держи дверь. Копать будем. Что копать? Копать, онлайн-копатель. Держи, Сонь. Давай, закапывай землей. Старается. О, маленько. Так, ребят. Это учеба, как надо... А массы не откроешь? Откроешь, я тебя убью. Ублю. Убью. Он открыл. Ты закрыл. Ой. На. Сонь, давай быстрей. Давай сейчас. На. Мы тебя любили, факел. И не любили. Соня, еще есть надежда. Что? Какая надежда? Нет надежды, алло. Алло. Короче, он пытается, а мы с алмазом разговариваем. Куда ты? Вот. Давай. Онлайн-копатель давай. Онлайн-копатель. Ты факел-то нет, да? Хотя ладно. Кидай! Горит. Поздно. Черт. Я закопал последний тайник. Давай закапывай. У нас ушел, дай я покопаю. Я все-таки девочка, я тоже... Короче, дай я. Девочки не копают. Я копаю. Я малая копатель не играл. Ты думаешь, это сработает? Я думаю, нет. А я думаю, да. Потому что моя мама всегда так делает. Смотри, дым уже... Уйди, Сонь. Я топтаю. Кто так копает? Мало земли. Ты что делаешь? У меня сейчас камеры. На, Сонь, ты не надо. Чё? Ты сюда в середине там дым. Дум-дум-дум-дум. О, какой мужик. Страшный. Ты думаешь, там еще не горячо? Там можно попасть. Кстати, Абань, ты пойдешь в день? Нет. Тому голясался не матерись сейчас. Что, закапываете? Во, молодец. Видишь, какой молодец. Баба, кадр не надо. Молодец. Правильно делает. Баб, не надо сейчас говорить. А А как то- надо? Не, ну не вообще не говори сейчас. Она видео, она видеоблогер. Да. Мне как-то пофиг разговоры. У меня как камера как лежала, так и лежит. Это точно. А где алмаз? Ушел. А, Думала, он туда ушел. да. Вроде все. Да. Сейчас, подожди. Да, все. Не все. А что? Вон угли. А, дым что делать? Если вы не видели, то приглядывайтесь в реале. Да. Я попасть не могу. Оставшимся. Да, бей, давай. Это бетон. Он это... Мне плохо, если честно. Да ты как строитель. Ты
уж на меня-то не попади. Скажу. Да ты... Скотина, у меня тут рана. Да какая разница? Вообще пофигу. Что ты вообще? Блин, постояла бы еще чуть-чуть. Хотя бы струя моего пукана бы обрушилась. Если честно, ты меня шлепнула, и я переданул. В тот же момент. Шлепнула. Я тебя шлепнула по заднице. У тебя рука сейчас скоро будет говном думать. Блин. Потому что я переданул. Фу. У меня нос, блин, в земле и в угле. И кто так? Уйди! Так, ребятишки, все, Нас заходите. спрашивают, Хватит это. Молодец, Артем. Все, заходите, я закрываю. Уходим. Бери свою камеру, балбес, и малину. А то я ее съем. А теперь пора валить. Да. Пора валить. Короче, давай прощаться. Короче, да. Все говорили, сейчас вечер. Темно, поздно. Но нифига не вечер что-то. Всем пока. Мы снимали для вас с Артемом, да? Да. И бабушка тоже, она для вас. Не надо, я сколько раз говорила. Это очень будет кадр. Короче, смотрите, Так, Настя, мы для вас снимали Подними костер, вот эту. хотя маленько и нормально Так, не виноград, ничего не иди, мойте, сделали. ешьте. Но все равно мы для вас старались. Все. Всем пока. Ставьте Спасибо. лайки, подписывайтесь. Спасибо за просмотр. Угу. Да. И Алмаз тоже будет рад, если вы будете еще подписываться. Да. И Виноград, и Артем, и все на свете. Короче, все будут рады. Мой бассейн. Кстати, Артем, Алмаз. в кадр занесем лягушку. Надо. Хватит в кадр. Концовка это лягушка. Давай лягушку. Артем, унесешь. Ага. Лягушка. Мы сейчас снимем. Пошли. Пошли. Артем, вот тут возьмешь. Да. Угу. Не забуду. Привет. Офигел, что ли, Алмаз? Отойди вообще. Вон, вот там, вон, в краю у меня есть лягушка. Вот. Ты что, загрожаешь? Вот она. Да. Как думаешь, смогу взять? Нет. А что? Бородавки будут лучше. А хотя можешь взять вот этим возьми ковшиком. Вот, и все. Уронишь, убью. Реально, смотрите. Это Лягушка. толстая квакушка. Дай Надеюсь, не прыгнет. Надеюсь. Короче, все, ее отпускаю, да? Да. Быщ! Быщ. Она спит. О, нет, не спит. Ой-ой-ой. Бери. Не буду. Она стёртая была. Давай еще раз поймаем. Давай. Давай. Мы Мы ее толкнули, а вообще пофиг. Ей поймал, пофиг. поймал. Отойди. Опять поймал. Бабах. Дай пофиг, она все равно вылазит. Ей похрен. О, давай еще раз поймаем. Да ты... Алмаз. Плавай при нас спокойно. Слушай, давай еще. Я вообще похрен, она просто... Если честно, ей пофиг. Алмаз! Ты что делаешь? Дурак. Дурак, что ли? Лягушкой стань. Мой... Ты что, на него лягушку вывалила? На, лягушка. Нет, лягушка тут плавает. Плавала. Плавала. Да, сплывала. Ее нету! Она нас теперь боится. Конечно, 5 раз подряд. Хоп-хоп, ее хоп-хоп. Нет, только 3 раза. Ой, я бы сам обсиранул. Когда меня ковшиком вылавливали и вспышкой направляли. Давайте. Соня, иди, а то
баня остынет совсем, идите мойтесь. Ладно, Давай. короче, На, всем короче, пока, ставьте давай. лайки, подписывайтесь на Идите, лягушку давай. тоже. Короче, с вами был Артем. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь, ставьте лайки, подписывайтесь на канал Сони. Серия будет недолго. Да, следующая серия, наверное, будет завтра, где мы у меня в гостях. будем ночевать. Потому что я сегодня